Уважаемые участники, я рад приветствовать, можно сказать, даже от имени Федерального исследовательского центра, Якутский научный центр «Саран», который объединяет 7 институтов. Мы один из 7, но как раз имеющий отношение к аграрному профилю в первую очередь. Но и так как уже мы прекрасно понимаем, что сельское хозяйство – это особое государство внутри государства, в котором можно использовать все. В этом плане должность министра сельского хозяйства – это особая должность, и мы все должны понимать, что от нашей совместной работы зависит очень многое. 13 ноября в Хангаласском Алуще, родном Алуще Михаила Ефимовича, была открыта декада десятилетия науки и технологий Российской Федерации, но в Хангаласском Алуще. Очень хорошая инициатива, и был проведен очень интересный круглый стол, на котором было сказано, как надо развивать интеллектуальный потенциал. Ну, мы тоже решили поддержать целую декаду, можно считать, посвященную Михаилу Ефимовичу. У нас 14-15 была конференция наша традиционная, ежегодная, называется «Интеллектуальный потенциал молодежи в силу 21 века». И сегодня на круглом столе в 11 часов мы будем подводить итоги и награждать участников этой конференции, и мы ее специально приурочили к вашей конференции и других сессий. Очень правильно, что решили объединить много мероприятий. Было предложение проводить еще один круглый стол по семеноводству, еще была сессия отдельно, и очень мудрое решение было принято оргкомитетом под руководством Александра Павловича, чтобы объединить и создать такой мощный центр в одном месте, где все можно удобно перемещаться. Спасибо, что мы решили проводить его в Якутске, а не в Актемцах. Было бы намного сложнее все это дело организовывать. Ну и верно, надо сказать, что ИНИС особое учреждение, которое 24 ноября тоже мы приглашаем минимально поучаствовать в таком дистанционном формате. Будет 106 лет со дня рождения нашего легендарного директора Михаила Григорьевича. Это тот директор, который возглавлял 28 лет институт, и как раз во времена, когда Михаил Ефимович был министром, он в это время был единственным директором, который, я думаю, они бок о бок вместе работали, и многие идеи были приняты совместно. Поэтому 24 ноября будет очень интересное мероприятие. Ну и еще надо сказать, что 1-3 декабря состоится выездное совещание федеральных исследовательских центров арктических регионов Российской академии наук, и на котором будет обсуждаться программа, в том числе есть аграрный блок. Правда, это вот такая специализированная программа академической науки, но мы открыты к интеграции и готовы заслушать все сообщения, будут круглые столы, в том числе по аграрному профилю. Ну и мы очень рады, что та большая работа, которая была намечена и Михаилом Ефимовичем в прошлые годы, она в какой-то мере уже работает. В частности, то, что министерство всегда поддерживает работы по внедрению, это тоже одно из реализаций идей, которые нам Сергей Валентинович озвучил. Она уже, мне кажется, реализована. Просто объемы финансирования не меняются в зависимости от ситуации. Ну и еще такая идея, как система ведения сельского хозяйства, чтобы это было доступно для всех и на сайте, и в бумажном виде Министерства, Института сельского хозяйства. Мы уже это реализовали, и под руководством министра и Аяла Ивановича Степанова была издана очень хорошая книга, которая, по сути, должна быть основой для учебного процесса в АГАТУ. Потому что все, что там написано, это должно быть внедряться, это особенности нашей республики. И, конечно, институт максимально вносит большой вклад в интеллектуальное развитие. И что еще можно сказать, что мы всегда рады, когда глава республики всегда подчеркивает, что бюджет на сельское хозяйство ежегодно увеличивается. Это очень ответственная, конечно, область, и, конечно, увеличение на 1,6 миллиарда, которое было озвучено Алексеем Сергеевичем Николаевым, это
та вещь, которая очень должна быть важна. Ну и у нас Малая сельхозакадемия с этого года начнет ежегодно проводить аж 4 конференции, поэтому мы обращаемся к агрошколам. Они будут тематические, это степановские чтения, сафроновские чтения, мы, наверное, организуем матвеевские чтения, они все будут тематические, ну и некой вершиной будет интеллектуальный потенциал молодежи, который будет иметь выход с прямого отбора на республиканскую конференцию «Шаг в будущее». Ну и, конечно, мы всегда будем помогать чугуновским чтениям, агро-НТИ, агрошколам, которые мы уже связаны, я думаю, навсегда с АГАТУ. Спасибо всем вам, поздравляю с открытием конференции. Думаю, что мы все с интересом проведем целый день. Я, например, не собираюсь никуда уезжать и до обеда, и после обеда, и до конца вечера. Я желаю всем удачи. Спасибо.